Привет, мои дорогие! Рада вас видеть на своем канале. Меня зовут Алена. И сегодня у меня для вас замечательный расклад на тему «Что на пороге?», что вас ждет. Еще иногда этот расклад называют «Что стучит?», «Что гремит?», «Что на пороге появится?». Расклад буду делать сегодня на картах Таро, «Танцы в темноте», новая колода у меня, и на игральных картах, 36 игральных карт. Итак, будет два варианта. Выберите свой вариант. Карты Таро опишут ситуацию, которая происходит в вашей жизни на сегодняшний день. Ну, такие, знаете, общие черты. Итак, я вас прошу выбрать свой вариант. Кто не успел, поставьте на паузу, а мы будем начинать. Итак, первый вариант. Диагностика. Что происходит в вашей жизни? Ну, трансформация, перемены. Солнце, сила. Ой, девочки, 3 старших аркана вышло на вашу характеристику. Сейчас у вас идет подъем жизненной энергии. Не знаю, откуда вы ее взяли, сами в себе ее возродили, да. Женщина наполняется сексуальностью, женщина наполняется силой, женщина наполняется решимостью, либо вы подключились к какому-то эгрегору, открыли какой-то канал, через который пошла у вас подпитка энергией, силы начали появляться, да? Может быть, отпустили что-то, закрыли старые гештальты, закрыли просто, перевернули главу жизни, начали новую, и появились силы. Появились силы на перемены, на то, чтобы менять свою жизнь. Чего хочется? Хочется ясности, хочется понимать, куда я иду. Да? Цели есть, цели установлены, как реализоваться, чего я хочу добиться. Есть понимание того, что я хочу на самом деле. И здесь есть такая, знаете, внутри какая-то решимость поменять свою жизнь. Вот если ваша энергетика, да, отозвалась, если узнали себя сейчас, то первый вариант будет для вас. Итак, давайте будем смотреть на игральных картах. Что стучит, что гремит, что скоро на пороге появится. Итак, что стучит, что гремит, что скоро на пороге появится. Первый триплет говорит нам о том, что в ближайшее время какой-то благородный человек, какой-то защитник, может быть, юрист, ну, буквально станет вашим спасителем. Он поможет вам решить вопрос, какой-то наболевший вопрос, девочки. У кого какой вопрос наболел? Какие документы надо подписать? Какое важное долгожданное известие вы ждете? Здесь мужчина, который поможет вам подписать какой-то важный документ, который закроет, так скажем, цель, к которой вы стремились. И второй вариант, как можно прочитать этот триплет, то, что этот мужчина, которого нам здесь показали, мужчина при должности, действительно может быть юрист, я не знаю, мужчина при погонах, может быть, да, статусный человек, статусный, важный человек, он принесет какое-то важное известие. Причем это известие долгожданное, и оно для вас хорошее. Это хорошее долгожданное известие. Следующий триплет о чем нам говорит? В ближайшее время вас ждет взаимодействие в любовной сфере, девочки, с какими-то двумя мужчинами. С какими-то двумя мужчинами, но давайте так скажем, будем честны, ваше сердце к ним не ляжет. Ваше сердце к ним не ляжет, потому что с одним вы будете считать, что это все пустые хлопоты, а с другим это просто хлопоты, которые, ну, не принесут должного результата. Вы не получите из этого взаимодействия того, чего вам хочется. Но тем не менее, показывает, что около вас, да, будут видеться два поклонника. Два поклонника, так скажем, ну, примите это как должное, потешьте свое самолюбие. Вас, конечно, эти поклонники не устроят, это не то, о чем вы мечтали, но тем не менее, всегда приятно. Доброе слово и кошки приятно, девочки. Надеюсь, вы с этим утверждением согласны. Пусть мужская энергетика витает вокруг вас.
Пусть поклонники вьются, не отгоняйте их от себя. Это не мухи, это наоборот пчелы, которые, да, к вам как к цветочку на мед. Они создают вокруг вас необходимую воронку для того, чтобы притянуть нужного вам партнера. Говорю, и на дне колоды король лежит у нас. Король бубен, почетный, важный, благородный мужчина, который может появиться в вашей жизни. Так скажем, мужчина, о котором вы мечтаете. Эти мужчины не просто так появляются. Я уже рассказала, да, какова их цель. Не гоните их от себя. Ну и третий триплет, о чем вам расскажет. Девочки, а вот здесь уже интересней. Здесь идет исполнение какого-то вашего заветного желания, связанного с мужчиной. Мужчину нам описывает король червей как мужчина в разводе, мужчина, который находится в поиске отношений или тайный поклонник. Конечно, у некоторых может проиграться как женатый человек, да, девочки. Во взаимодействии с этим мужчиной, если у вас есть партнер, о котором вы мечтаете, да, загаданный партнер, о котором вы мечтаете, или просто мечтаете о партнере, здесь какая-то женщина поможет вам либо познакомиться с этим человеком, либо поможет вам как-то провзаимодействовать. Понимаете, сведет вас. Здесь женщина, которая, ну, возможно, это ваша родственница какая-то дальняя, возможно, это ваша коллега, возможно, это женщина-начальник, вас сведет, познакомит с каким-то мужчиной, который находится в поиске отношений. И рядом с этим мужчиной здесь очень вероятно исполнение каких-то ваших заветных желаний. Вот такой получился расклад по первому варианту. Пишите, понравился ли вам формат такого гадания. Я экспериментирую, как вы уже поняли. И вас призываю всегда экспериментировать, не останавливаться никогда на достигнутом. Всех обнимаю. С вами была Алена. Пока. А мы переходим к позиции номер 2. Итак, что сейчас происходит в вашей жизни? Давайте охарактеризуем ситуацию, чтобы вы поняли, свой ли вариант выбрали. Угу. Придется раскрывать. Выход из депрессии, связанный с любовной сферой. Выход из депрессии, выход из эмоционального болота, выход из погружения, когда вы, знаете, песня Falling, falling down, погружаясь и погружаясь вниз, да, увязаю и увязаю в этой пучине. Вот здесь у вас идет, вы как будто всплывать начнете, да, появится возможность, вас либо кто-то за веревочку вытянет, да, за веревку со дна поднимет, либо сами себя за волосы вытащите. Здесь импульс, здесь приходит импульс с переменами, то есть оно у вас уже сейчас должно происходить, потому что мы же описываем вашу жизненную ситуацию. Либо какая-то, ну, очень темная история, мутная любовная история начинает проясняться. Вы чувствуете, что вы встали на новые рельсы, девочки. Вот здесь вот такая информация. Если себя узнали, то расклад сегодня по второй позиции для вас. Итак, давайте на игральной колоде посмотрим, что стучит, что гремит, что скоро в дверь появится, на пороге появится. Итак. Итак, первый триплет. Что стучит? Какой-то мужчина из круга ваших знакомцев подкинет проблем. Девочки, из-за этого мужчины вам придется похлопотать. Вы строили какие-то планы, на что-то надеялись, но из-за этого парня или из-за этого мужчины, ну, вас, как сказать, постигнет неудача в задуманном. В какой сфере это? В какой сфере это? Это какое-то ваше желание, какая-то ваша мечта, какая-то ваша идея, какая-то ваша задумка. Возможно, даже вы конкретно об этом мужчине и мечтаете. Но вот этот вот паренек решил подкинуть проблем, да? Строптивцем. Будет проявляться строптивцем в ближайшее время, девочки. Вот это первый триплет информации. Второй триплет, который говорит нам о том, что в ближайшее время у вас будет очень много общения и взаимодействия с людьми. Здесь вы будете общаться с подругами, кого-то обсуждать, с подругами, с друзьями, со знакомыми, кого-то обсуждать, о ком-то сплетничать, да, за чашечкой
за рюмочкой чая, да, вести сплетни, разговоры. Что еще? Здесь идет какое-то подписание договора, деловые переговоры. Я говорю, здесь очень и очень много общения. А также, мои дорогие, по восьмерочке кубков здесь будут встречи и свидания любовного характера. Ну-ка, давайте посмотрим. Встречи и свидания любовного характера. Чем увенчаются? Императрица. Вы найдете себе в ближайшее время поклонника. Здесь, да, кстати, на дне верховная жрица, а проявится в императрицу. Суть в чем? Здесь, скорее всего, в ближайшее время... все, я поняла суть. В ближайшее время вам раскроется секрет. В ближайшее время вам раскроется секрет о каком-то вашем тайном поклоннике. Либо он сам раскроет этот секрет, девочки, и вы будете понимать, что у вас есть поклонник. И некоторые из вас даже с ним пойдут на свидание и на встречу, если вдруг он решит вам сам об этом сказать, о том, что является вашим поклонником. Ну и третий триплет, о чем вам хочет сказать. В ближайшее время вам предстоит какая-то дорога, какой-то путь, но он не дальний, девочки. Это какая-то поездка, возможно, в пределах, ну, я не знаю, города, района и так далее. И в ходе этой поездки, мои дорогие, осуществится какое-то ваше давнее, загаданное, такое, знаете, сердечное желание. И поможет вам осуществить это желание женщина, какая-то дама. Возможно, она ваша родственница, возможно, соседка, возможно, коллега, возможно, даже мама, либо ваша женщина-начальник. Вот если вы мечтали поехать в какую-то командировку, например, не дальнюю, недалекую, или куда-то отправиться недалеко, и послать вас туда должна была женщина, да, то есть вы ждете, ну, как будто как благословение от какой-то женщины в какую-то дорогу, она вас туда, мои дорогие, пошлет. И именно в этой дороге, в этом путешествии исполнится какое-то ваше заветное желание, одно из заветных желаний. Да, не показывают здесь нам мужчину, здесь нам показывают именно женщину как помощницу в этой поездке, в движении, в какой-то дороге, да, и это будет связано с исполнением ваших желаний. Вот такой получился расклад сегодня. Пишите, понравился ли вам новый формат. Если нравятся мои видео, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. С вами была Алена. Пока.